Сегодня уже второй день отдыха на лайнере Color Fantasy. И мы в 9 утра прибыли в Киль. Но сегодня мы решили с Дашкой выспаться, поэтому мы в город не пойдем. Еще по той простой причине, что у меня виза просрочена. Поэтому я остался на корабле, и Даша тоже, в принципе. Мы пойдем сегодня вместо города в спа, в сауну, и будем наслаждаться там. Ну, пока коротко, по крайней мере, с борта корабля. Сейчас покажу, как выглядит город Киль в Германии. Сегодня в Киле тепло. Градусов 15-16, наверное. В Осло было гораздо холоднее. Мы с Дашей находимся в спа на Color Fantasy. Всего 150 крон за человека на целый день, можно сколько угодно его пользовать. Также выдают полотенца, халаты и тапочки белые какие-то. Ну что ж, посмотрим, какая здесь сауна. Ух ты! Ну, сауна здесь, конечно, роскошная. С окошком, с видом. В сухой сауне я уже побывал, теперь настала очередь паровой сауны. Такое очень интересное явление в паровой сауне. Капельки собираются в таком ровном порядке вокруг фонарика. Тренажерный зальчик. Хотя никогда не понимал, зачем вообще тренироваться в круизе. Докладываю обстановку. Сауна в этом спа-отделении отличная. Вид и все, и в принципе все чистенько, аккуратненько, полотенчика, халатики, все очень хорошо, соответствует стандартам. Но в общем, спа-отделение меня крайне разочаровало. Там всего только 2 джакузи, тренажерный зал, 4 кресла массажных, которые всегда заняты. То есть для такого многотысячного лайнера, когда все просто идут и хотят побывать в спа, в сауне, то здесь забито все конкретно было. Одна из джакузи была забита футбольными фанатами или футболистами, не знаю. В общем, ор был такой, что слышно, я думаю, было во всех концах корабля. Для тех, которые заказывают здесь специальные какие-то, ну, акупунктурные терапии и все остальное, то здесь, может быть, и понравится. Здесь есть отдельные комнатки, свои специалисты, которые делают массажи и всякие другие спа-терапии. Но что касается остального, скучно. Мы просидели 1,5 часа и сейчас уходим. Пойдем, скорее всего, в Акваланд или какое-нибудь другое место. Ну, как бы 300 крон за такое не советую. Это местечко называется Adventure Planet. Игровые автоматы для детей и взрослых. Оу. Жесть. О, мочали динозавров. У тебя кресло еще. Да. Звездные войны. Жесть. Заходим в Observation Club.
Ух ты! Хочу дать совет для тех, которые хотят, сесть где-нибудь в тихом местечке, попить кофейку, то это отправляйтесь на палубу 15. Предпоследняя, да. Нет, это последняя палуба. Палуба 15 и называется местечко Observation Lounge. То есть здесь огромный такой павильон, где можно наблюдать за морем, попивая кофеек. Советую. Статуя свободы. Тот самый помпезный красивый ресторан, который я снимал вчера, и оказался тот, в котором мы сейчас сидим. Oceanic а-ля карте. Это самый крутой ресторан, в который мы когда-либо ходили вместе с Дашей. Что мы сейчас будем сидеть и отмечать это дело. Да здравствуем мы. Да, очень интересно. Не закрепили люстру так, чтобы она при шторме не раскачивалась и не падала на головы отдыхающих. Проснулся в 4 часа ночи, что колбасить начало сильно, и интересно стало, пошел на палубу снимать. Тут такой сильный ветер, что я даже не могу удержать камеру. Ну все, вот мы и вернулись в Норвегию. Прошло 2,5 дня нашего путешествия. Было прекрасно, мы получили кучу впечатлений, наелись, напились, нагулялись. Так что все, до новых встреч, пока!